Швы как были, так и есть. Ну, в смысле, не трогать их, не красить. Нет, тоже где-то белые, где-то... Ну, это любитель. У нас сон начался с печки. Сезон 2016. Прямой ход. Основная юшка. Распушки с виду нет, но она внутри дымохода. Сужение прям под перекрытием начинается. Отсюда не видно, конечно. Но есть, все как положено. Ну, на этом все. Всем пока-пока. Что там